Гремит, стучит, на пороге стоит. Кто же у нас здесь? Смотрите. Вот вы у меня. Что у вас идет? Смотрите, у вас из прошлого вы что-то тянете, да? То есть у меня прошлая карта, вот здесь идет, там настоящая. Какую-то пустоту, было какое-то разрушение. Даже, вот знаете, неурядицы. Ну, обижали вас очень сильно. Вот вы смогли все высказать, да, вот эта карта в перевернутом виде говорит, что вы высказали все-таки все, да. Причем это, знаете, как-то было связано, у вас тут падает еще бубновая дама, вот из-за нее, кстати, было у вас много проблем, потому что чаши ваши, кубки эмоциональные, да, ваше счастье, ваша радость, ваша легкость, они из-за нее перевернулись. Но, тем не менее, смотрите, вам идет король, он идет через вашу дорогу, либо вот познакомитесь как-то внезапно, что-то связано с дорогами будет. Этот человек, он будет ресурсный, то есть, знаете, может быть, где-то даже немножко скучноватый, возможно, да, но он надежный, абсолютно. Вы тут по императрице сразу поймете, что к чему, возьмете ситуацию в свои руки, будете держать все под контролем. Самое главное, вот это вот не тяните, потому что у вас опять здесь начинается, знаете, как, ага, вдруг будет как там было. Потому что здесь по песе опять вот ваши, понимаете, как ваше душевное богатство, да, вы прятать будете, вот не развернете себя, так у вас и будут вот эти вот колебания. Девчонки, карты у меня такие, ну, ТикТок не всегда разрешает с яркими картинками, да, карту, поэтому приходится вот так скромненько. По шестерке кубков. То есть вы понимаете прекрасно, что в состоянии такого равновесия вы придете и поймете, что это ваш шанс, вы будете проживать свой накопившийся опыт, потому что по пентаклям, ну у вас, знаете, как вы состояние стабильности выходите. Вы выходите эмоционально и материально, берете свой шанс, да, и выходите в новый этап. Выходите в новый этап с мужчиной, но у вас такие страхи, их нужно просто, девочки, отодвинуть. А так вообще этап хороший, дипломатичный, и это как в омут с головой, если на отношения, на влюбленных смотреть. Там все будет, знаете, как бы ни поступали, течение будет выносить вас туда, куда нужно. Вообще, вот знаете, все подводные камни обойдете, даже сами того не ведая.